Приветствую всех любителей шопинга на моем канале. Хочу вас сегодня пригласить в центре Штутгарта в магазин TK Maxx. Этот магазин знают и любят многие, даже за пределами Германии, Европы, и многие о нем слышали. Здесь можно приобрести как средний сегмент, так же и одежду, аксессуары класса люкс. Поэтому давайте посмотрим, что сегодня здесь можно приобрести. И на моем канале вышло полное видео, где я показываю, что интересного, по каким ценам можно приобрести в TK Maxx. Ссылка в инфобоксе. Обязательно смотрите, что можно приобрести в Германии, в центре Штутгарта, так как ассортимент этих магазинов очень сильно отличается от городов. И на моем канале есть байерские услуги, поэтому все, кто не проживает в Европе, с удовольствием выкуплю для вас понравившиеся позиции из Штутгарта или из аутлета Метцинген.